Я вам благодарю, у нас уже мало времени осталось, но я хочу напомнить всем нашим зрителям, что для вас продолжает работать форум нашей программы, где вы также можете ставить власні вопросы всем нашим экспертам. Форум находится на сайте телеканала ТОНИС и для вас работает целодобово. Первое вопрос сегодня пишет Елена. Здравствуйте, хотелось бы узнать ваше мнение по поводу обрезания для мальчика. В действительно ли это нужно на сегодняшний день? Это, конечно, сегодня не наша тематика, но все же таки, чем можем мы допомогти? Да, обрезание – это оперативное вмешательство по обнажению головки полового члена. Если мы говорим, нужно ли его делать вообще, есть, скажем, ряд э, вероисповеданий, да, при которых это обязательный процесс. И, да. Мы только про медицину сегодня говорим. Ну, то, о чем я сказал, оно заявляет, занимает большую часть вмешательств по поводу даже отсутствующего фимоза. Осужение, соответственно, крайней плоти, это называется фимозом. Да? То есть нужно? Нет, это традиционно, религиозно заложено. Нет, мы говорим вот, вот о том, что да. ну, ну, нужно ну, или не нужно. Поскольку вопрос не стоял о наличии фемоза, я поэтому и попытался ответить. Угу. Значит, Нужно ли? Очень была высока вероятность, если предпринимать консервативное лечение, в частности, введение гормональных препаратов под, возле головки, с последующим растяжением, если начинать с детского возраста, то можно избавиться от него без операции. Но опять-таки все зависит от степени нарушения, потому что с ростом организма невыведение головки может привести к разным последствиям от образования камней в мочевом пузыре, в том числе а, при нарушении знаю, акта мочеиспускания, до э, неудовольствия или вообще отсутствия возможности проведения полового акта при достижении определенного возраста, чем, кстати, и страдал один из русских царей, Петр какой-то там третий, по-моему. Угу. Дякую. за сопротивление Пышинам Ирина. Здравствуйте. Последние два дня моча все время абсолютно мутная и какая-то тусклая. Постоянно хочется в туалет, но мочи мало, нет, только легкое жжение. Поясница немного болит и температура, но сложно сказать от чего, поскольку болею ОРВИ. Подскажите, пожалуйста, чем обусловлено такое помутнение мочи? Мутя равномерная, хлопьев и осадка нет. ОРВИ, ГРВИ э, может э, спрочинить так, какие-то такие да, патологии? значит, все дело в том, давайте начнем вначале от этого анализа. Все Оно тоже лаконичное, а вас очень прошу. Да, да. То есть в данной ситуации я вам настоятельно бы рекомендовал действительно обратиться к урологу, потому что кроме помутнения характера мочи, изменения характера мочи, есть и боли в пояснице. То есть совсем не исключено, что может быть камешек, вышедший в мочеточник, угу. провоцирующий острый пиелонефрит, и связанное с этим изменение характера мочи. Угу. Оно часто зачастую может сопровождаться и затем не связано быть острая респираторной вирусная инфекция, тем более, в принципе, сейчас еще не со все время. Я вам дякую. Давайте я еще одно, если что-то а самое про профилактику, я думаю, что это очень важно. Урологічні патології розділяють на кілька груп: захворювання уретри, сечового міхура, простати нирок. Серед найголовніших проблем, що визначають лікарі, це рак сечового міхура, рак передміхурової залози та рак нирок. Тому пріоритетні завдання вчасна діагностика і розвиток органозберігаючих методик при лікуванні. Майже 3% українців страждають на сечокам'яну хворобу, тому гостро стоїть питання здійснення малоінвазивних втручань на зразок дистанційного руйнування каменів або видалення їх за допомогою інструментальних методів. Лікарі радять проводити профілактичні огляди не менше одного разу на рік. Програма «Алло, Лікар. Я нагадую, що сьогодні у цій студії всі разом ми говоримо про сучасні методики лікування і діагностики сечокаміної хвороби. Я дякую, що ви з нами. Також для вас продовжує працювати наша телефонна лінія. Будь ласка, телефонуйте 490 11 34. Ще один телефонний дзвіночок. будь ласка. Алло. Немає, так добре. Ми будемо чекати ще один телефонний дзвіночок. А я би хотіла знати зараз заакцентувати увагу саме на профілактиці. Що можна робити, чого не можна робити. До речі, кажуть, що якщо у тебе є сочокам'яна хвороба, не можна пити томатний сік. Це міф чи це правда? Все зависит, еще раз. Не нужно забывать, что камни по своему составу состоят как минимум, их разделяют на 4, 5 или больше категорий в дальнейшем. И каждому камню присущи определенные условия его формирования, и таким образом редко бывает ситуация только при неправильном лечении, когда камень, скажем, аксоватный, состоящий из кальция, переходит в какой-то другой. Таким образом, нет общей рекомендации, если будешь пить, например, лимонный сок то камней у тебя не будет. Как, к сожалению, иногда бывает даже в больнице, когда лежат два пациента рядом, один с, с камнями уратными, состоящими из солей мочевой кислоты. Он и а порадовал один одному. Один так? тебе помогает, да. Значит, и я начинаю пить. То есть, сначала нужно узнать, какие камни у тебя, Абсолютно. а уже потом так отримывают да. рекомендации от лекаря Бажина. Именно поэтому существует такой анализ, который называется транспорт солей. Это определение солей кальция, фосфора, магния, там, в крови, в моче. И только тогда, проанализируем мочевой кислоту, проанализировав соотношение этих параметров, есть специальная диета, ну, я не, за отсутствием времени не буду останавливаться на каждой диете, она расписана буквально на двух страницах и выдается у нас больному. Насколько он потом соблюдает эти правила, это уже вопрос. Это же на его совести, так? У нас очень мало времени, но я думаю, что мы встигаем еще один телефонный звоночек послушать. Если вы есть на связи, пожалуйста. Алло. Здравствуйте. Если можно, тоже быстро. Ваше запитание. Скажите, пожалуйста, я звоню из Донецкой области. Дуже Значит, у меня соли ураты. И эти соли ураты формируют камни. Значит, сколько уже, как, вот я уже два камня родил, как говорят. И соли ураты продолжают идти и идти, и до конца они не выходят. Спасибо. И мелкими осколочками выходят, и крупными. Спасибо большое за вопрос. Вам. Буквально 30 а, секунд у вас Да, значит, ну, первое я вас поздравляю, потому что вы таким образом избавляетесь. А если это соли ураты, то действительно показаны препараты, лимонно-кислые препараты, их много, в том числе и тот же самый лимон, который изменяет кислотность, это единственные камни, которые по-настоящему могут быть растворены, в данном случае последующем прием препарата поддерживает уровень кислотности мочи на таком, на таком уровне, когда вновь э, перспективно образующиеся камни не будут выпадать в соли и таким образом не будет камней. Нам приходилось наблюдать за растворением корововидных э, уратных камней размером 5 и 7 сантиметров. Спасибо вам за вашу ответ и будьте здоровы. Спасибо большое. Чего я вам желаю. Спасибо большое. На И нагадую, что гостем нашей сегодняшней программы был Сергей Вузьянов, доктор медицинских наук, профессор, член-корреспондент Национальной Академии Медицинских Наук Украины, директор Института Урологии Национальной Академии Медицинских Наук Украины. Смотрите нас каждый будний день в 10.00 утра і в 5.00 часов вечора. Якщо у вас є власні рекомендації щодо наших наступних програм, будь ласка, ці свої побажання, запитання та пропозиції, залишайте на сайті телеканалу Тоніс і як завжди у соціальній мережі Фейсбук Бережіть себе і своїх рідних. Будьте здорові!